Мы знали, что мы едем к лидеру, готовились. Ну, второе, в первую половину ну, сами себе привозим этот пенальти, эти стандартные положения. Ну а второй тайм это ну, просто, тем более как сырали наши задняя линия, но ну, это просто проходной двор. Сейчас в раздевалке у нас состоялся серьезный разговор, то есть э, так, такие ошибки допускать и так играть, э, выходить за свой, за честь клуба своего и так отвратительно делать свою работу, ну, это просто, ну, стыдно, стыдно, просто стыдно за своих футболистов. Спасибо. Ваши вопросы, коллеги? Скажите, а вот на початку другого тайма было такие ну, моменты, дуже, скажем, серьезные голеви, когда наш вратар потащил там, пару ударов. Ну, скажем так, вы переломили хитрый, а потом пропустил эти мяч и сдавался уже все. Не, ну я просил на вторую половину, когда ребята выходили, я говорю, ну а что, нам, нам, уже терять нечего. Ну, надо было отыгрываться. Ну и, конечно, здорово сыграл ваш вратарь. Наш не выручил, ваш выручил. Вратарь должен выручать. Ну, в первую очередь хочу поздравить всех наших болельщиков, всех людей, которые нас поддерживают. Поздравить президента с победой и команду поздравить. Поэтому молодцы. Выполнили тот план на игру, который мы планировали. Хотя мы понимали, что играем с хорошей командой. У них был не совсем удачный старт, а потом они провели достаточно уверенно 7 игр, в которых 5 побед было, одна ничья, одно поражение. Последние игры три игры, которые они перед нами сыграли, они не пропустили ни одного мяча и добились три победы для себя. Поэтому мы понимали, что игра будет сложная. Вот. Ну, в то же самое время, видите, нам многое удалось сегодня. Забили пять мячей. Необязательный гол, конечно, пропустили. Ну, ничего, бывает. То есть и такие моменты, хотя были, было несколько, скажем, Моментов наших ворот, где была опасность во втором тайме. Ну, опять же таки повторюсь, что мы играли с достаточно хорошей командой. Вот, поэтому моменты, они Ну, то есть футбол из моментов и состоит. Кто-то их реализовал, добился результата. Кто-то не смог реализовать, значит, будут работать над теми ошибками, которые были. В целом, по самой игре, я считаю, что многое нам удалось были еще моменты, где мы могли забивать. Но если бы за это добавляли очки, тогда можно было бы, скажем, пробовать больше. Так в конце дали основным игрокам линии атаки немножко передохнуть, потому что понимаем, что у нас через 4 дня опять важный ключевой матч. И, во-первых, то, что мы играем дома перед родным болельщиком, то есть мы обязаны и должны добиваться хорошего результата в домашних играх. Потом у нас сложный такой период, то есть за короткий период времени мы играем и кубковую игру с Александрией, которая отберет много сил и эмоций. И там игры пойдут с лидерами, выездные игры. Это и Горняк-Криворог, и Оболонь. Ну ничего, будем работать для того, чтобы добиваться результата. Вопрос. Сергей Дмитриевич, было бы уместно, что очень много проходило атак через центр. То есть вы, я думаю, разобрали игру в ангарах, увидели, что у них там столько места. Ну, мы их, да, акцентировали эти моменты. Нет, нет я бы не сказал бы, что у них это слабое место, но мы понимали, что э, как они будут против нас играть, и это уже, ну, скажем, такой, как план на игру был. Э, ребята с ним справились, поэтому это план на игру был такой.